Всем привет! Давайте разберем эту песню. Итак, аккорды у нас всего три. Это будет GDSM, FDS и E. Поехали. Ставим GDSM. Это барре на четвертом ладу, на пятой и четвертой струне шестой лад. Играем такой перебор. Шестую и четвертую вместе, потом третью струну, потом вторую. Так мы играем 5 раз. Пять раз сыграли, и в конце самым дергаем третью струну. То есть вот после пятого раза еще третью струну дергаем. Вот получается все вместе вот так. Теперь ставим FDS, барре на втором ладу, на третьей струне третий лад, на четвертой и пятой струне четвертый лад. Тот же самый перебор. Ставим E и играем то же самое. Это на пятой и четвертой струне второй лад, на третьей струне первый лад. После аккорда E опять играем FDS. Потом уже можем боем играть, когда текст начинается. Тут мы уже чуть-чуть другие аккорды ставим. То есть вот GDS, как мы ставим GDSM. Барре на четвертом ладу, на пятой, четвертой струне также шестой лад. И на первой струне тоже зажимаем шестой лад. Можно обычным боем сыграть. Сейчас. Ну, лучше всего два раза шестерку играть. Да, самое оптимальное. То есть вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх. И так два раза каждый аккорд. Тут смотрите, какая еще хитрость есть. Вот поставили GDS, пока на первой струне не ставим палец. Играем два раза вниз. Обычный GDS. А вот третий уже вверх, третье движение, играем и на первой струне ставим шестой лад. То есть получается вот так. Теперь FDS мы как зажимаем? Барре на втором ладу, на третьей струне третий лад, на четвертой струне четвертый лад и на первой струне шестой лад. Действия такие же. Первые два удара вниз мы не ставим на первой струне палец, а третье движение вверх мы ставим на первой струне шестой лад. Теперь мы зажимаем на первой струне четвертый лад, на второй струне пятый лад, на третьей струне четвертый лад и барре на втором ладу, кроме шестой струны. Шестая струна у нас открытая. Мы уже просто два раза шестерку играем. Конечно, можно шестерку, это два раза как бы упрощенная версия, а так вот если сам бой. В конце можно сыграть вниз, вверх, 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 вниз, вверх. То есть вот так. То есть сначала мы играем шестерку, а второй круг шестерка, когда идет, то вниз, вверх, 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 вниз, вверх. Давайте еще раз. Все вместе получается вот так. Вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, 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 вниз, вверх. Ну, можно так все аккорды сыграть. Так, конечно, поинтереснее звучит, просто чуть-чуть посложнее. И последний аккорд FDS мы уже играем обычный, то есть на первой струне ничего дополнительно не ставим. Ну и, ну, соответственно, начинаем заново. В целом вот вся песня. Всем спасибо. Пишите, что еще подобрать. Всем пока.